Обычная женщина подвезла солдата под дождем, а потом услышала стук, который изменил ее жизнь. Шел проливной дождь, тот самый, который пропитывает джинсы до нитки и превращает свет фар в расплывчатые слезы. Грейс Беннет не собиралась останавливаться. Она не знала его имени, не спрашивала, что случилось. Просто увидела человека, хромающего под тяжестью промокшего рюкзака, идущего одиноко по извилистой двухполосной дороге за пределами Мейпл-Холлоу. Она могла бы проехать мимо, большинство так бы и сделало. Но что-то внутри нее не позволило отпустить этот образ, силуэт солдата, поглощенный светом грозы. В памяти прозвучал голос дочери. «Мама, почему люди идут одни?» И сердце Грейс ответило. «Потому что никто не останавливается». В тот вечер она остановилась. Предложила чай, одеяло, диван. Не спрашивала его историю. Просто дала место для отдыха. Утром он ушел. Ни записки, ни прощания, только сложенное полотенце и медаль, пурпурное сердце возле раковины. Прошли недели. Счета накапливались. Пришли документы о лишении права выкупа. Мир снова стал тихим и тяжелым. Пока не раздался стук. У двери стоял не банк, не жалость. Это был он. Но на этот раз не один. И то, что он принес с собой, переписало все, что Грейс думала о доброте, долге и о том, что значит быть замеченным. Прежде чем продолжим, спросите себя. Вы когда-нибудь делали доброе дело и не оглядывались назад? А если однажды оно вернется к вам? Для Грейс Беннет так и случилось. И с тех пор ничего уже не было по-прежнему. Дождь лил уже несколько часов, заливая узкие просолочные дороги за пределами Мейпл-Холлоу холодными серебристыми потоками. Грейс Беннет сжимала руль своего старенького бирюзового пикапа, вглядываясь сквозь размытое лобовое стекло. Дворники едва справлялись. Было почти 8 вечера, она уже должна была быть дома. Мия, ее дочка, ждала с любимым Мишкой и кружкой теплого молока. Фургон из пекарни снова сломался. Грейс задержалась, помогая начальнику до прихода грозы. Она не жаловалась. Никогда в трейлере пыхтел старый обогреватель, никогда мигал свет, ни даже когда счета были толще зарплаты. Она не жила для «больше», она жила для «достаточно». И в тот вечер «достаточно» было теплое одеяло, рабочая машина и дорога домой. Пока она не увидела его. Фигура, медленно идущая по обочине. Голова опущена. Одежда прилипла к телу, будто вторая кожа. Он сильно хромал, наклоняясь в сторону. Рюкзак висел за спиной тяжелым грузом. У Грейс перехватило дыхание. Часть ее хотела проехать мимо. Голос в голове, рожденный годами предостережений, напоминал. Не подбирай незнакомцев. Особенно в темноте. Особенно одна. Особенно сейчас. Но другой голос, тише, глубже, всплыл в памяти. Голос отца, произнесенный в такой же дождь. Если никто не остановился, может, потому что это твоя очередь. Она медленно нажала на тормоз. Мужчина не поднял головы. Может, не ждал помощи. Может, думал, она остановилась из-за себя. Но когда она опустила окно и наклонилась через сиденье, ее голос, тише дождя, все-таки достиг его. «Эй, вы в порядке?» Он остановился. Капюшон соскользнул, открыв лицо, усталое, промокшее и со шрамом, длинным, неровным, от виска до подбородка, как след от огня, а не времени. «Я не ищу проблем», — сказал он хрипло, сдержанно. «Я и не говорю, что вы их ищете», — ответила Грейс. Они встретились взглядом. Два незнакомца, два мира, посреди ливня. Потом она потянулась и открыла дверь. «Я иду мимо старой базы. Могу подбросить до ворот». Он колебался. Потом медленно кивнул.
«Спасибо». Когда он залез в кабину, запах мокрой ткани и чего-то металлического наполнил салон. Он тихо застонал от боли, садясь, придерживая правый бок. Куртка была порвана, в пятнах. Грейс заметила старую армейскую нашивку, почти стертую. «Вы служили?» — спросила она мягко, выруливая обратно на скользкую дорогу. «Был в армии. Только демобилизовался». «Почетная». На его губах мелькнула тень улыбки. «А разве бывает по-другому?» Дальше ехали молча. Без музыки. Без болтовни. Только дождь по крыше и гудение обогревателя. На светофоре Грейс подмечала детали. Коротко стриженные волосы. Шрам уходил за ворот рубашки. Он выглядел одновременно и молодым, и старым. «Вы отсюда?» — спросила она. «Нет. Просто мимо. Иду в Уилтон. Это ж больше 30 километров. Пешком». Он пожал плечами. Не было других вариантов. «А как жива?» Он усмехнулся без радости. Они помогли дойти до двери. Впереди замаячил ржавый указатель на старую базу. Она сбавила скорость. «Могу высадить вас тут». Он не двинулся. «У меня нет удостоверения», — тихо сказал он. «Потерял кошелек при демобилизации. Сказали, документы придут по почте. Вас что, отпустили без ID и транспорта?» Я не говорил, что система хорошая. Она остановилась у обочины. Пальцы замерли над рулем. Слова сорвались раньше мыслей. «Вам есть где переночевать?» Он встретился с ней взглядом. Тот же взгляд, как у клиентов, не умеющих просить о помощи. «Найду». Я не это спросила. Через 10 минут он уже сидел в ее доме. На кухонный стол капала вода, капли стекали с его одежды на сложенное полотенце. Она протянула ему чай, показала, где утром будет стоять кофе. Дочка, Мия, выглянула из коридора, прижимая к груди своего мишку, но Грейс мягко отправила ее обратно в постель. Она не была безрассудной. Она не была наивной. Но что-то в молчании этого израненного солдата говорило. Этот человек несет в себе больше, чем кто-либо должен был бы нести. А этой ночью у нее был диван. Этого ему было достаточно. И это было все, что она могла дать. Утром он исчез. Никаких скрипов пола. Никакого хлопка двери. Только слабый запах кофе, который она не варила. Сложенное полотенце все еще лежало там, где он сидел. И еще нечто, от чего Грейс застыла на месте. Что-то маленькое и тяжелое возле раковины, пурпурное сердце. Оно было поношено, лента слегка изношена по краям, но его нельзя было не узнать. Грейс долго смотрела на медаль. Одна рука упиралась в кухонную стойку, другая, прижата к груди, словно она пыталась успокоить собственное сердце. Она не стала поднимать медаль сразу. Это казалось слишком святым для рук, которые ничего не сделали, чтобы ее заслужить. Позже она завернула ее в кухонное полотенце и аккуратно положила в ящик, рядом с парой лишних ключей, резиновым мячиком из канцелярских резинок и старым рисунком Мии. Их трейлер, наклеенный на радугу. Она не рассказала никому. Ни Наре, своей лучшей подруге, которая точно бы сказала: «Ты пустила незнакомца переночевать у себя на диване». Ни матери, которая задала бы слишком много вопросов, и ни один из них не был бы добрым. Даже Мия не сказала, ведь та бы просто решила, что Логан — один из уставших ангелов, которые, по ее мнению, бродят по миру. Грейс не знала, как это объяснить. Это была не логика. И не милосердие. Это было что-то другое. Будто она чего-то ждала, не зная чего. И в ту ночь, когда увидела Логана под дождем, это нашло ее первой. Прошло 12 дней. Полотенце все еще было аккуратно сложено.
Пурпурное сердце теперь лежало в ящике рядом с просроченными купонами и неоплаченными счетами. Диван снова был пуст, если не считать пустоты, которую оставила тишина. А потом пришло письмо. Она нашла его в почтовом ящике, чуть влажное от утренней мороси. Без обратного адреса. Без марки. Только ее имя на конверте. Внутри всего одно предложение, написанное угловатым почерком. «Ты напомнила мне, что я еще что-то значу. Я найду способ отплатить. И все. Никакой подписи, кроме инициалов. Никаких объяснений. Просто эти несколько слов, прямые, неровные, будто написанные в спешке. Грейс стояла у раковины, перечитывая строчку снова и снова, пока слова не стали расплываться. Потом она сложила письмо и положила в тот же ящик, где лежала медаль. Закрыла его тихо, как будто клала цветок на могилу. Но хотя Логан исчез, реальность нет. А реальность была жестока. Через 4 дня пришло уведомление о выселении. Толстый конверт от Maple Hall Credit Union. Имя Грейс напечатано жирным шрифтом, холодно и официально. Она даже не стала его открывать. Она и так знала, что там 30 дней. Вот сколько у нее осталось, прежде чем дом, построенный ее отцом, с покосившимися полами, крышей с заплатками и садом, который они с Мией выкапывали пластмассовыми лопатками, будет выставлен на продажу. Продан. Потерян. Она старалась. Брала двойные смены в пекарне. Продала последние мамины украшения. Принимала заказы на праздничные торты, которые украшала ночью, пока Мия спала. Даже дважды отключала интернет, прежде чем поняла, что Мие он нужен для школы. Но сколько бы Грейс не отдавала. Доброта не платит по ипотеке. На работе она все так же улыбалась. Наливала кофе тем же завсегдатаем. Упаковывала пироги в потрескавшиеся пенопластовые коробки. Вытирала кабинки до самого закрытия. Никто ничего не заметил. Потому что Грейс Беннет всегда была одной и той же. Надежной. Сильной. Той, кто не просит помощи. Но одна, в своей маленькой кухне, с письмом в ящике и отсчетом в 30 дней. Она не была сильной. Не была храброй. Она боялась. И впервые подумала. А может, если раздаешь доброту без ожиданий, никто не подумает ее вернуть. Пока это не заметила Нора. Это был вторник. Грейс вытирала одну и ту же стойку уже 3-й раз за 10 минут. Нора отложила швабру, скрестила руки. Так, что происходит? Грейс моргнула. Ничего. Ты забыла, что сегодня я приношу перекус. Ты дала офицеру Джиму кофе без корицы. Да ты даже не пошутила про мое ужасное свидание на прошлой неделе. Давай, выкладывай. Грейс колебалась. А потом рассказала. Не все. Но достаточно. Про Логана, про ту ночь, про медаль, письмо, дом и про медленно текающий срок. Нора не ахнула. Не осудила. Она просто оперлась на стойку и сказала. Это отстой. И это было самое честное, что Грейс слышала за последние недели. Она рассмеялась. Тихо. Усталой, но искренней усмешкой. «Да», — прошептала она. «Еще как отстой». На следующее утро, отвезя Мию в школу, Грейс поехала домой длинной дорогой. Ее пикап гудел мимо знакомых пейзажей. Ржавый зерновой элеватор, заправка с мигающей вывеской, старый зал VFW на окраине города. На перилах висел самодельный баннер. Завтрак в поддержку ветеранов. Это суббота. Все приглашены. Она почти проехала мимо. У нее не было ни сил, ни ресурсов, ни надежды. Но она вспомнила. Руки Логана, сжатые вокруг чашки чая. Сложенное полотенце на диване. Письмо в ящике. Грейс отпустила ногу с газа.
Суббота выдалась пасмурной и холодной. Грейс встала рано и испекла хлеб. Не потому, что должна. У нее едва хватало муки. А потому, что это было единственное, что она все еще умела хорошо. Она завернула свои овсяно-медовые буханки в ткань и сложила в старую корзину. Зал VFW был скромным, складные столы, стул и запах пережженного кофе. Несколько ветеранов в поношенных джинсах и выцветших кепках стояли у стены. Грейс никого не знала, но осталась. Она разложила хлеб на столе, наливала кофе, улыбалась, если кто-то встречался с ней взглядом. Она почти не говорила, просто тихо передвигалась от стола к столу, стряхивала крошки, подливала кофе. Она не ожидала, что кто-то заметит ее. Но кто-то заметил. У заднего столика сидел мужчина лет 30, подтянутый, с острым взглядом и военной выправкой. Когда Грейс потянулась за его тарелкой, он поднял глаза. «Вы Грейс Беннет, верно?» Она замерла. «Да». Он встал, вытирая руки о салфетку. «Думаю, вы знаете одного человека, с которым я служил». У Грейс замерло сердце. «Логан». Мужчина кивнул, затем достал из куртки фотографию. 6 мужчин в пустынной форме, сгрудившиеся у проржавевшей техники. Один из них, с забинтованной половиной лица, улыбался, несмотря на костыль под рукой, Логан. «Он прислал это пару недель назад», — сказал мужчина. Сказал, что встретил кого-то в Пенсильвании. Сказал, что она напомнила ему о том, кем он был когда-то. Грейс смотрела на фото. Логан выглядел так по-другому. Смеялся. Был окружен. «Я не знала, что у него кто-то остался», — тихо сказала она. Логан мало говорит, пожал плечами мужчина. Особенно после пожара. Но если говорит, значит, по-настоящему. Он протянул ей фотографию. «Спасибо, что увидели его. Немногие делают это». В тот вечер Грейс приколола фото над кухонной раковиной. Ни в рамке, не нужно. Оно просто принадлежало там. Она смотрела на него каждый раз, когда мыла посуду, и внутри что-то менялось. Ее тихая, незаметная, уставшая жизнь вдруг коснулась чего-то большего. Прошло 3 недели, и поступил звонок из кредитного союза Мейпл Холлоу. Грейс перепробовала все, откладывала платежи, звонила менеджеру, даже умоляла о реструктуризации долга. Но голос на том конце, вежливый, был непоколебим. Если в ближайшее время не произойдут значительные изменения, мисс Беннет, мы не сможем ничего сделать. Грейс повесила трубку и села за стол, уронив голову в руки. В соседней комнате Мия играла спокойно, не подозревая, что ее спальня с единорогами может исчезнуть через 30 дней. Тем вечером, после ужина, Грейс стояла у окна, наблюдая, как на крыльце мигает лампочка. В ящике все еще лежала пурпурная звезда. Письмо. Фото. Она не знала, чего ждет. Чудо. Перезапуска. Вместо этого пришел стук. В 7 часов 3 минуты вечера. Грейс вытерла руки полотенцем и открыла дверь. И он стоял на крыльце, Логан Уэллс. Ровный, в полном военном мундире, чисто выбритый, спокойный. За ним тихо работали 2 черных внедорожника. По бокам от него 2 мужчин, один с нашивкой старшего сержанта, другой с погонами капитана. «Добрый вечер, Грейс», — сказал Логан. Его голос был тише, яснее, чем она помнила. У нее перехватило горло. «Логан». Он кивнул, протянул ей конверт. Тонкий, но тяжелый на ощупь. «Это давно должно было быть сделано», — сказал он. «Но это только начало». Грейс не пошевелилась. Она стояла в дверях, все еще с полотенцем в руке, глаза метались между конвертом, рукой Логана и 2 мужчинами рядом. Свет на крыльце мягко освещал лицо Логана, в тени виднелись шрамы.
Теперь не было дождя, ни хромоты, ни промокшей худи. Только присутствие. Цель. «Что это?» – прошептала она. Логан шагнул вперед, осторожно, без боли. «Это все, о чем ты никогда не просила. Но все, чего заслуживаешь». Затем он обернулся. «Капитан». Высокий мужчина протянул руку. «Мисс Беннет, я капитан Стивен Маркс, армия Соединенных Штатов. Мы здесь от имени Офиса по взаимодействию с ветеранами и 5-го подразделения специальной разведки». Грейс моргнула. Я не понимаю. Мы хотели бы войти», — мягко сказал капитан. «Если сейчас подходящее время». За ее спиной Мия выглянула из-за угла коридора, босиком, прижав к себе плюшевого медведя. Грейс быстро повернулась. «Все хорошо, милая. Просто гости». Капитан Маркс улыбнулся и присел. «Привет, я Стивен. А ты, должно быть, Мия». Мия неуверенно кивнула. «Мы настоящие солдаты», — тихо сказал Логан, опускаясь на одно колено рядом с ней. «Но мы не на задании. Мы пришли, чтобы поблагодарить твою маму». «За что?» — спросила Мия шепотом. Логан поднял глаза на Грейс. «За то, что, когда никто другой не видел, она увидела человека, которого стоило спасти». Они сели за маленький кухонный стол. Грейс, Логан, капитан, старший сержант по имени Альварес. Мия, после уговоров и обещанного десерта, вернулась в свою комнату. Конверт лежал перед Грейс нераспечатанным. Первым заговорил Логан. «В ту ночь, когда ты меня подобрала, я был в плохом состоянии», — начал он, сжав руки. «Хуже, чем показывал. Меня только что выписали из реабилитационного центра в Харрисберге. Не потому, что я был готов. Потому, что мест не хватало. Сокращение бюджета». Грейс открыла рот, но не сказала ничего. «Я потерял кошелек в пожаре. У меня не было удостоверения, денег, жилья. Я шел в Уилтон. Там когда-то жил старый товарищ. Даже не знал, жив ли он еще». Он замолчал. В рюкзаке была бутылка. Последняя. Неоткрытая. Я планировал найти тихое место и исчезнуть. У Грейс навернулись слезы. «Логан. Но потом ты остановилась», — сказал он, с трудом сдерживая голос. «Ты не спросил, что я сделала. Ты не вздрогнул при виде шрамов. Ты не посмотрел на меня, как на бездомную собаку или обузу. Ты просто дал мне чай, полотенце, тишину. Ты обращался со мной как с человеком». Он повернулся к капитану Марксу. «В ту ночь я написал своему подразделению. Сказал, что произошло нечто, чего я не мог объяснить. Что-то, чего не чувствовал со времен до своей первой командировки». Капитан Маркс открыл черную папку и передвинул по столу документ. Грейс посмотрела. Ее имя, Грейс Беннет, было напечатано изящным шрифтом вверху, под печатью армии США. Сертификат гражданской чести. За исключительное сострадание, мужество и тихое служение раненому ветерану. Мисс Грейс Беннет удостаивается звания почетного гражданского участника инициатив по восстановлению и устойчивости ветеранов. С присвоением всех соответствующих прав и признаний. Грейс моргнула сквозь слезы. Это подпись министра армии». «Да, мэм», — подтвердил капитан Маркс. Старший сержант Альварес положил рядом второй документ, проще, скромнее, но куда более весомый. «Этот», — сказал он, настоял выдать Логан. Грейс прочитала первую строчку, и у нее перехватило дыхание. Настоящим подтверждается полное погашение и прощение ипотечного долга по адресу 178 Орчард-Лейн, Мейпл-Холлоу, Пенсильвания. Ее дом. Дом отца. Спасен. Глаза наполнились слезами, голос задрожал. Почему вы это сделали?»
Логан встретился с ней взглядом. «Потому что то, что ты сделала, было не только для меня. Ты напомнила мне, и тем, с кем я служил, что тихая доброта все еще существует. И что она важна». Грейс прижала руки к лицу, плечи затряслись. Они не задержались надолго, только чтобы ответить на ее вопросы, пообещать дальнейшую поддержку. Перед уходом Логан вынул из внутреннего кармана небольшую коробочку и положил в ее ладонь. Она открыла. Внутри лежала тяжелая серебряная монета с военной эмблемой на одной стороне и надписью на другой. Она не спрашивала. Она просто действовала. «Это жетон признания», — объяснил Логан. «Обычно его вручают за доблесть в бою. Но иногда мы даем их гражданским. Тем, кто напоминает нам, зачем мы служим». Грейс прижала жетон к груди, не в силах сказать ни слова. Той ночью, когда Мия легла спать, Грейс села у окна, проводя пальцами по гладким краям монеты. Сертификат висел над камином. Письмо лежало сложенным у раковины. А в ящике под ними все так же покоилась пурпурная звезда. Дом теперь был в безопасности. Но то, что она отдала той ночью на обочине дороги, не было благотворительностью. Это было достоинство. И оно вернулось к ней, умноженное. Некоторое время все казалось спокойным. Грейс двигалась по дому с тихим спокойствием, как человек, ступающий по свежевыпавшему снегу, осторожно, благоговейно, боясь нарушить мир, который, наконец, пришел. Дом был сохранен. Долг прощен. Она впервые за месяцы спала всю ночь. Но у мира есть особенность — быть временным. Особенно там, где старые бумаги пылятся в темных углах. Началось с голосового сообщения. «Привет, Грейс, это Грег из окружной службы. Извините, что беспокою, но кое-что всплыло по вашей недвижимости. Лучше бы вам заглянуть, когда будет возможность». Она сразу почувствовала тот самый холодный узел в животе, которого ей так не хватало. Офис был тусклым, с рядами картотек и запахом черствого кофе. Грег, тот же клерк, что годами занимался ее налогами, выглядел смущенным, копаясь в папке. «Я знаю, армейские бумаги погасили ипотеку», — сказал он. «Но когда мы сканировали документы на землю, всплыло кое-что». Грейс наклонилась ближе. «Старое обременение», — продолжил Грег. «Более 20 лет назад. Похоже, твой отец взял частный заем после смерти матери. Он никогда официально не был закрыт. Долг перепродали третьей стороне, и теперь они подали иск». Голос Грейс еле прорвался наружу. «Что это значит?» Он поморщился. «Технически, теперь они владеют всей территорией за твоим домом. Все, что за основной постройкой — сад, сарай, курятник. Все, что не входило в изначальную ипотеку». Грейс почувствовала, как из комнаты исчез воздух. «Но это же наш задний двор», — прошептала она. «Там Мия посадила свой первый подсолнух. Там я». Она замолчала. «Я знаю», — мягко сказал Грег. «Но они подали документы по закону. Если не оспорим, могут поставить забор. Даже продать». Он вздохнул. «Я проверил, это агентство делало такое раньше». «Конечно, делало. Безликая корпорация, выкапывающая старые долги, охотящаяся на уязвимых, надеясь, что никто не станет бороться». Грейс вышла из здания в молчании. Она сидела в своем грузовике почти 10 минут, не двигаясь, руки вцепились в руль. Потом достала телефон. Сообщение было простым. «Привет, Логан. Я знаю, ты уже сделал больше, чем я могла просить. Но кое-что случилось». Она нажала «Отправить» и прошептала в пустом салоне. «Пусть доброта продолжается». Логан не стал спрашивать подробностей. Он просто позвонил на следующее утро. Слушал внимательно, молча,
Так же, как в ту самую первую ночь под дождем. А потом, сделав паузу, сказал: «Я все улажу». Через 3 дня в офис по делам недвижимости вошел мужчина в угольно-сером костюме. С кожаным портфелем, федеральным удостоверением личности и уверенностью человека, которому не привыкли говорить «нет». Он не угрожал, не спорил. Просто передал Грегу пакет документов с федеральной печатью и подписью судьи Восточного округа. Обременение признано недействительным. Кредит был активирован мошенническим путем. Компания, предъявившая претензии, оказалась фиктивной структурой, находящейся под федеральным расследованием. Все было окончено. На этот раз по-настоящему. Когда Грейс получила звонок, она не сразу ответила. Просто смотрела на экран. Потом села в грузовик, поехала на окраину города и поднялась на старый холм, где когда-то ее отец учил запускать двигатель с толчка. Там она заплакала, тихо, беспорядочно. Никто не смотрел. И в этом был смысл. Позже тем вечером она позвонила Логану. «Я даже не знаю, как тебя поблагодарить», — сказала она, голос дрожал. «Ты уже поблагодарила», — ответил он. «Просто пока не поняла этого». На следующий день она нашла в почтовом ящике еще один конверт, без марки, без обратного адреса. Внутри была записка. «То, что ты взращиваешь в тихих местах, однажды накормит кого-то, кого ты никогда не встретишь». И ниже одно слово, написанное наклонным почерком. «Сир», латинское. Позже она узнает, означает «всегда». Грейс сложила записку и положила ее рядом с пурпурной звездой, жетоном и первым письмом Логана. Все хранилось в небольшой деревянной шкатулке. Не как трофей, как напоминание. В тот уикенд она стояла босиком в своем дворе. Позднее весеннее солнце согревало почву. Теперь это была ее земля. Вся. И корни, которых она боялась, что их вырвут, проросли глубже. Стали крепче. Устойчивее. Потому что тот стук в дверь принес не просто помощь. Он принес справедливость. И ни одна корпорация, ни один фиктивный долг, ни одна зарытая бумажка не могли отнять это у нее вновь. Весна пришла в Мейпл-Холлгу тихо. Сирень снова расцвела у края двора Грейс, ее аромат врывался в кухню через открытые окна, пока пчелы гудели над грядками с овощами, которые она уже и не надеялась увидеть снова. Курятник за сараем ожил, и каждое утро Мия бегала босиком по траве, покрытой росой, чтобы проверить, нет ли яиц. Земля теперь принадлежала ей по-настоящему. Не только дом, но и сама почва под ним. Деревья, которые когда-то посадил ее отец. Сад, который она спасла, с каждой поздней тревожной ночью и каждой прошептанной молитвой. Но что-то более глубокое тоже изменилось. Грейс теперь двигалась по миру иначе. Не громче, не с большей гордостью, а увереннее. Она больше не избегала зрительного контакта в магазине. Она смотрела людям в глаза и улыбалась. Не из-за признания, а потому, что выжила. И потому, что где-то в глубине души снова звучали слова Логана. «То, что ты сделала, напомнило нам, зачем мы служим». Грейс не стремилась к вниманию. Но теперь ее видели. Первое настоящее изменение пришло в виде письма из сети ветеранской устойчивости Восточной Пенсильвании. Оно прибыло в простом белом конверте с официальной печатью и припиской от руки внизу, от Логана. «Просто приходи». Этого всегда было достаточно. В письме спрашивали, не согласится ли она стать общественным советником. Не потому, что у нее был военный опыт. Не потому, что у нее было образование. А потому, что она жила с тихим состраданием, с устойчивой силой. С той перспективой, которой не научишься в аудиториях. Сначала Грейс колебалась. Она не была оратором. Не знала нужных терминов.
Не была экспертом по травмам или системам. Но потом вспомнила Логана, насквозь промокшего, молчаливого, сидящего в ее грузовике той ночью с болью, которой он не мог дать имени. И как все, что она сделала, это не отвернулось. Может, этого и правда достаточно. Она сказала «да». Первые встречи проходили в переоборудованном грузовом контейнере за пределами Уилтона. Криво нарисованная табличка гласила «Круг поддержки. Добро пожаловать, ветераны и гражданские». Внутри разномастные стулья, кофеварка, в которой больше ржавчины, чем кофе, и тишина, тяжелая в начале. Но Грейс сидела в ней. Слушала. Говорила только, когда действительно было что сказать. Рассказывала истории про своего отца, ветерана Вьетнама, который вздрагивал каждый 4 июля. Про то, как растила Мию, с трудом, но с любовью. Про то, что значит открыть дверь тому, кто в беде, даже когда у тебя почти ничего нет. И постепенно пошел слух. Ветераны, которых раньше никогда не видели, начали приходить. Кто из любопытства? Кто, потому что слышал о ней? Не от нее, а друг от друга. Однажды после встречи в конце апреля пожилой мужчина по имени Харви сел рядом с ней на парковке. Его суставы были опухшими, кожа обветренной и натянутой. Он закурил, сделал глубокую затяжку и сказал: «Знаешь, я раньше думал, что гражданские не понимают». Грейс посмотрела на него. «Некоторые, правда, не понимают». Харви кивнул. «Но тебе и не надо было понимать. Ты просто пришла». Он стряхнул пепел. «Нам нужно больше таких». Она ничего не ответила. Просто осталась рядом, позволяя тишине сказать то, что слова не могли. В Мейпл-Холлу жизнь не стала драматичной. Она стала глубже. Нора все так же заглядывала по пятницам с бутылкой вина и шутками про самую тихую знаменитость в городе. Но теперь в этих шутках иногда появлялись настоящие истории. Про тех, кому помогли, благодаря тому, что начала Грейс. Ветераны. В пекарню стали заглядывать незнакомцы из соседних городков. Одна женщина, заплаканная, обняла Грейс и прошептала: «Вы напомнили моему сыну, что он все еще имеет значение». И ушла, не успев назвать свое имя. На фермерском рынке Грейс поставила вырезанную вручную деревянную табличку: «Бесплатные продукты для ветеранов». Без вопросов. Без ограничений. А ниже, мелкими буквами: «Если ты служил, пусть теперь служит тебе земля». Кто-то брал картошку. Кто-то — ничего. Один молодой человек просто стоял у прилавка 15 минут, потом прошептал: «Спасибо». И ушел с пустыми руками, но не с пустым сердцем. Логан навещал редко, но никогда не приходил один. Всегда с кем-то новым: тихий мужчина, который починил забор, худощавая женщина, переделавшая проводку в курятнике, еще один человек, который починил сломанную защелку на воротах, будто это был вопрос национальной безопасности. Они оставались ровно настолько, чтобы помочь. Без фанфар. Без долгов. Один из них, Реджи, вернулся через неделю после снятия обременения, не спрашивая разрешения, установил солнечные панели на крыше. «Я этого не просила», — сказала Грейс, стоя на крыльце и наблюдая за ним. Реджи лишь кивнул. Логан сказал: «Свет помогает расти». Грейс стояла на веранде в золотистый вечер, скрестив руки, наблюдая, как Мия бегает по двору, смеясь босиком, радость, не отягощенная ничем. Это и значило сохранить что-то, заслужить это. Не силой, не речами, а тихой устойчивостью. И теперь у нее была новая цель — продолжать приходить. Быть той женщиной, которая не отводит взгляд. Чтобы другие снова смогли увидеть себя. Зима пришла рано в том году. Вечером,
когда Грейс запирала пекарню, на гравийную стоянку медленно въехала машина. Она подумала, что это заблудившийся путник. Но когда дверь открылась, вышел молодой человек, едва 20, с бледным лицом и напряженными глазами, которые она сразу узнала. Он подошел медленно, с колебанием в каждом шаге. Он замялся, сглотнул. Та женщина, что помогла Логану Уэлсу. Грейс моргнула. Я была одной из них. Юноша кивнул, достал из пальто конверт. Я его двоюродный брат. Мы давно не общались, но он прислал это нашей семье. Попросил передать вам. Она бережно взяла конверт. «Спасибо», — сказала она. Он не остался. Просто вернулся в машину и уехал в морозный сумрак. Дома Грейс села у окна и открыла конверт под мягким светом лампы для чтения. Почерк был узнаваем, крупный, слегка наклоненный вправо. Грейс. Я всегда думал, что только поле боя определяет нас. Что лишь на войне мы узнаем, кто мы есть. Но я ошибался. Доброта делает то же самое. Она раскрывает нас. Обостряет. Смягчает те места, которые война изранила. Ты не просто подвезла меня. Ты дала мне разрешение жить снова. И через это ты дала что-то каждому, кого я коснулся после. Ту дорогу, которую ты открыла во мне, я больше не сойду с нее. Спасибо, что увидела меня, когда я исчезал. С любовью, Логан. C4. Грейс сложила письмо дрожащими руками, встала и подошла к камину. Открыла ту самую деревянную шкатулку, с которой все началось, пурпурная звезда, жетон, записка о тихих местах и невидимом росте. И теперь последнее письмо Логана. Она положила его сверху и аккуратно закрыла крышку. Не как святыню, а как обещание. Весной она добавила новую табличку у края сада, расписанную вручную, слегка выцветшую от росы. На ней было написано: «Бесплатные продукты для ветеранов. Без вопросов. Без ограничений. Ниже, мелко. То, что ты выращиваешь в тихих местах, однажды накормит того, кого ты никогда не встретишь». И люди приходили. Не всегда за помидорами. Не всегда за едой. А за взглядом, который говорил: «Я тебя вижу». За теплом, быть замеченным, не объясняясь. На день рождения Грейс пришла посылка. Без обратного адреса. Без записки. Внутри фотография в рамке. Логан стоит за трибуной в Вашингтоне, рука на сердце. На гигантском экране позади — проекция. Она не спрашивала. Она просто действовала. Ниже — ее имя. Грейс Беннет. Она повесила фотографию рядом со шкафом, где каждую ночь собирала обеды, потому что некоторые вещи не нужно увековечивать в мраморе. Они живут в руках, которые продолжают отдавать. Если эта история тронула вас, если она напомнила, что доброта никогда не бывает напрасной, даже когда никто не смотрит, тогда поделитесь ею. Пусть она отзовется. Пусть найдет отклик в чьем-то сердце. Так же, как сердце Логана отозвалось на сердце Грейс. И если вы когда-либо сомневались, имеет ли значение ваше тихое проявление сострадания? Эта история — ваш ответ.